Вот сюда надо. Достаточно. Может подтянуть, правда, попробовать. Кого подтянуть-то? Ну, нижний этот. И что он там на конусе стоит? Он затянут всегда. Я не Ну, на знаю, всякий почему. случай. Да на какой он даже не сдвинется с места. Вот я наконечник разбил. Вот сюда ударить молотком, это да. Или снять наконечник и сюда ударить молотком, это тоже да. Либо сейчас можно чуть-чуть ударить молотком вот сюда в середину. Хочешь? Нет. А что такого-то? Середину сейчас чуть-чуть поменьше станет. Все равно меняет, да? Ну, можно опять хватит. Ну, на продажу так делают. Берут, снимаются, там, бух, молотком. А некоторые даже не меняют, так делают. Типа так и ездить можно. Ой, ну, какое-то время. Чтобы не стучало. Ремонт называется, наконечник. Берут,